Ты был совсем еще котенком, когда тебя мы взяли в дом. Но очень скоро ты вдруг вырос и стал красивейшим котом. Усы торчали, как антенки, и озорные все глаза. Играл, скакал без остановки, словно забыл, где тормоза. Кто мог подумать, что в час грусти спасти за миг могут коты, а в час вечерний расслаблял всех мурчаньем после суеты. Когда болел я, ты со мною лежал в кровати и сопел. А ночью ноги, когда мерзли, меня своей шубкой грел. С тобой ходили на рыбалку, ты очень уж улов любил. А по весне, когда пахали, процессом всем руководил. Любил играть, ленивым не был, потомков Джерри всех гонял. И по двору, в саду, по крышам, везде твой длинный хвост шнырял. Но, как бывает в нашей жизни, беда незваная пришла. И моего родного тигра навек с собой забрала. Я долго плакал, как ребенок. Мы всей семьей грустили очень. Все лезли в голову мне мысли. Я потерял свой сон среди ночи. И мне еще порою грустно. Хоть говорят, что время лечит, я часто думаю об этом, что век земной недолговечен. Но верю я, когда на небе увижу радугу я вдруг, что ты бежишь по ней счастливый, мой дорогой пушистый друг». Давай, давай. Слази, коль залез, чудик.